пастушка, песенка, эпиграф. Немецкий философ Хайдеггер говорил, что человек – пастух бытия. И мой стишок – пастушка бытия. Служу пастушкой у Господа, пасу овечек события на тучных пастбищах альпийских гор, покрытых свежей, сочной травой времени. Создаю новые миры, пастушка бытия. Ну и песенка. Привет, пастушка, оставь подушку, уж солнце встало, пора в поля. Паси, пастушка, на сочных травах альпийских гор события. События овечки в альпийских горах, события овечки растут на глазах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. Вставай, пастушка, оставь подушку, тебя встречает добытия. Скорее в горы паси овечек, в горах альпийских добытия. События овечки в альпийских горах, события овечки растут на глазах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. Вставай, пастушка!